сумерках деревья больше. Пахнет легким-легким дымом. Где листва твоя, мой Бог, чтобы укрыться? Магазины, храм, дома, въезд на МКАД, весь в болотных огоньках. Тянет холодом, в пакете я несу свой сонный страх. В фиолетовых цветах, украшавших крест неделю, он мне кажется поменьше. Я читаю блок, но это потом подумайте, как реагировать. Стоишь в подсвеченной неостановке, ждешь, троллейбус не происходит. Бульвар идет, стоишь, высокий, стихотворение съели ложкой за 5 минут. Жил и думал, что не сможешь больше. Люди звенят колокольчиком, командуют псу. Алиса, тихо, думают, управляют собакой. Дом рушат и строят заново. Любимая говорит, в жизни бездна смысла. И чуть позже. С тобой бывает такое? Смотришь меню в Макдональдсе, не узнаешь названий. Легко позвякивает троллейбус в полночь. Ты стал меньше и войдешь в двери. Она с тобой не поедет. Кто-то всегда стоит на неостановке, слушая проходящих мимо бульвара. Чем больше узнаешь человека, тем больше видишь ребенка и старика. То поддакивать неуместно, то без повода обнимать. Вяжет дерево, обжигает бусины и горшок. Едет в транспорте до рассвета, плача шепчет, не так уж плохо. Вот и спрашиваешь мужчину, где любимый? Цыпленком из скорлупы, то пеленки, а то морщины. Кто здесь женщину обними? План ломается, каникулы. Погляди, любимый небо выдумал. Там бегущая строка по-синему. Фраза из послания к Коринфянам. Папа с сыном останавливаются, покупают желтые цветы у бабушки с обветренным лицом. Девушка стоит на полусфере, гамбургер прогуливается и слова выкрикивает. Мир безум. Выбери меня, ну или выберите. Я хочу быть в этот Новый год Снегурочкой. Обнимает, шепчет в ухо. Что ты выдумала? Лучше посмотри. На небе звездочка. Вот Анна Псурцева в Фейсбуке что-то комментировала про всякие скрытые рифмы. Тут явно дурочка. Ну, упустила я это из виду, точнее. Посылают, как говорится, иди. Иона тоже так понял. Не любят, беги хоть фарсис. Выходишь из дома, ветер и мартовский снег. Бодрит. Мы всю неделю берегли друг друга. Ходили тихо, разговаривали мало. В глаза смотрели, веки прикрывая, полутонами улыбаясь. И вот сижу на лавочке за домом, гляжу на лес, корову, речку справа, а ты кричишь из-за забора. Денек, что надо, искупаемся? Что случилось? Звук порезался. Да, я могу, но берегу вас, чтобы не оглушить. Бог и человек, и другие люди. Все собрались на берегу, смотрят в море. А Бог и человек слушают, как гудят дороги друг друга. Как медленно ходят звезды над транспортом. Поют тихо. Город мой, город. Благодарить ключи, когда заходишь в дом. Где стол дубовый, потолки высокие, где я сижу, и сквозь стекло уже увидела, как ты подходишь. Тут вечер длится, как в Москве, не проходя, а проживая. Все, кто на облако лиловое смотрел. Цветы крапивы пахнут, не прибавить. Вода в стакане на столе закатом запивает день и наливает новый. Влюбленный человек думает, что с ней делать? Острова нет, в театры ходить некогда. Поцелуешь? Спросит. А дальше? Дальше вечный огонь. Победное поражение, чтение, вразумление, зимнее отупение. Не забыть телефон, встреча с менеджером по продажам в 2, заплатить аренду, позвонить отцу, сообразить, когда резину менять,
График забит под завязку. Ежедневник смотреть страшно. А тут еще это. Чудо. Влюбленная женщина думает. Ладно, не буду я. В одиночестве, как в булке с изюмом, что-то есть. Своя косточка винограда, фиолетовый цвет в полосе заката, случайно записанный всплеск цветка. Можно пойти домой, забыв телефон, утром его найти у песка, в ногах. Он говорит, метро — это что-то другое. Мы его привыкли называть не так. Я падаю в реку спиной, ударяясь о камни. Метро было когда-то на Марсе, и кофе, и яблони, арки, глянцевый мрамор, глядца. Он танцует, и дух его — кельтская арфа. Облака и корабль идут надо мной. Синий вагон. Ну, исключительное. Заключительное. Мне кажется, вы не слышали. Мы шли по лестнице, разговаривая о разных событиях. Песня пел Курт Кобейн, да, а, по-моему, в оригинале Дэвид Боуи. Так, сейчас. Вчера на лестнице с таким человеком разговорилась, перед которым выдумывать стыдно. Истории детские стараешься рассказать точнее, хотя звучат не так интересно. Он веселый и беззащитный. Понимаешь, говорит, тебе грустить незачем. Я, бывает, пою Башлачева. Хочу, чтобы легче кому-нибудь стало. А это ты на меня смотришь. Раненая и смешная. Никогда по утрам не думай, что жить неохота. Ладно? А я смотрю на него и чувствую. Все-таки святость — такая искренность. Стоит человек перед Богом и на тебя смотрит. В руках сигарета, квартира напротив. А никого нету ближе. И вы какие-нибудь медвежонок и ежик. На ступеньке заваленки замолчали, и звезды видите, светят через окно в подъезде, не облетевшие листья веток, сквозь московское отчуждение. Все, спасибо.